Печь «Камин-Свитязь» имеет следующие характеристики. Номинальная тепловая мощность 7 кВт, что позволяет отапливать площадь до 70 метров квадратных. Диаметр дымоотводящего патрубка составляет 150 мм. Высота печи камина 1,76 мм. Ширина 700 мм. Глубина 400 мм. Масса изделия 120 кг. В качестве футировки для камеры сгорания используется вермикулит. Высокие теплоотражающие и низкие теплопроводные свойства данного материала благоприятно сказываются на процессе горения, увеличивая общий КПД печи камина. А наличие конвекционного кожуха на задней стенке модели обеспечивает максимально быстрый и эффективный прогрев помещения. Печь «Камин-Свитязь» оснащен системой «Чистое стекло», что позволяет стеклу оставаться чистым на протяжении всего процесса горения. Благодаря регулировкам, расположенным в основании печи камина, у вас появляется функция не только регулировать процесс горения, но и использовать функцию длительного горения, которая позволит максимально увеличить длительность горения на одной закладке, а также позволяет осуществлять регулировку вторичного дожига. В устройстве колонны, на которой располагается печь-камин, предусмотрена возможность подачи воздуха извне, которая позволит в процессе горения печи камина потреблять необходимый воздух не с помещения, а с улицы. Печь-камин имеет цельно гнутое стекло, а также уникальную функцию вращения на 360 градусов с возможностью фиксации в любом положении. Камин является неотъемлемой частью современного интерьера. По сути, это сердце дома, вокруг которого сосредоточены тепло и уют. Печь «Камин-Свитязь» в своем современном европейском дизайне подарит вам возможность проводить незабываемые вечера у огня, в одиночестве или в кругу семьи.